у нас готов очередной камин, который не могу вам не показать. Очень красивый получился. Камин называется «Соната». Это ну, один из самых классических каминов, которые мы делаем. Ну вот прямо вот, если присмотритесь, ну вот 18 век, да? Плавные обводы, обратите внимание, да? Вот, закругление. Колонны, настоящие колонны из массива дерева. Это не половинка, как обычно делают, да, а вот она полноценная круглая колонна. Там вот даже, видите, можно ее насквозь посмотреть, да. Вот, такая толстая, очень красивая, да. Эти камины Соната, это камины-бары, то есть с открывающимися дверками. Вот так это выглядит. Недавно у нас был обзор вот на такой вот камин. Только там был другой очаг, сейчас я вам поподробнее расскажу про очаги. Значит, раньше мы делали эти камины шириной 1,60 м, 1,70 м, и делали мы двухметровый камин, или даже 2,20 м. На YouTube можете поискать, найдете, на сайт даже пока еще не выкладывали. Вот, это у нас слоновая кость с золотой патиной. И вот теперь мы сделали замечательный цвет, черный дуб с золотой патиной, да. Натуральный дубовый шпон. На материалах мы не экономим. Никакой пленки, никакой бумаги, никакого ламината. Настоящий дубовый шпон. Покрывается черной эмалью, итальянской. И в прожилочке, в структуру дерева наносится золотая патина, которая эту вот структуру всю нам показывает, выделяет. Да? Вот так замечательно это смотрится. Кому по стилю подходит, однозначно не пожалеете. Цвета мы делаем любые. Пожалуйста, слоновая кость с золотой патиной, черный дуб с золотой патиной. Цвета мы делаем абсолютно любые. Хотите с патиной, хотите без патиной. Дубы, орехи и так далее. Сомневайтесь в выборе цвета. Присылайте фотографии вашей мебели, привозите образцы вашей мебели. Все, подберем наиболее подходящий цвет. Так, что еще хотел сказать? По очагам. На нашем сайте, кстати, вот здесь вот под видео внизу, обязательно всегда я выкладываю ссылочки. Нажимаете, переходите вот на наш сайт, где можно поподробнее посмотреть характеристики, размеры, цены. Вот, обязательно там мой телефон мобильный, зовут меня Антон, все это там написано. Звоните до 9 вечера, всегда подскажу. Значит, по очагам. В данные камины вставляются несколько вариантов очагов. Поскольку на сайте первоначальная цена только одна видна, вот, и она, естественно, самая недорогая. Вот, например, вот это вот самый недорогой комплект с очагом Electrolux. Замечательнейший очаг. Поподробнее тоже смотрите у нас на сайте. Вот это вот Electrolux. Вот это вот туда вставляется очаг Phobos, очаг Majestic. Это тоже самые бюджетные очаги, которые вставляются. И эти все очаги, они взаимозаменяемые. Да? То есть, пожалуйста, выбирайте. Вот Electrolux, например, очень интересный очаг. У него вот прям вот уголек настоящий лежит. Да? В других очагах используется муляж дров. Вот. А вот этот вот очаг, это уже подороже очаг. Это 3D очаг с эффектом живого пламени. Работает он на водичке, да. То есть заходите в описание, и все эти варианты, все это подробно там написано. Какой очаг, с чем, сколько стоит. Итак, начинается цена вот с такими очагами. Electrolux, Phobos Majestic. А потом уже переходит цена там в описании к таким очагам, подороже. Поэтому обязательно внимательно смотрите описание. Комплекты у нас всегда идут. То есть камин плюс очаг. Цена, да, за комплект. Камин плюс очаг, но цены разные, потому что очаги разные. Вот в описании это смотрите. Значит, здесь у нас стоит очаг Ориган. Это самый дорогой очаг, который вот в данный размер камина подходит, да. Шикарный очаг, повторюсь, это 3D очаг, это открытый, да. Вот, можно огонь этот потрогать, все безопасно. Это на самом деле водичка испаряется, и получается такой вот красивый эффект. Как вы слышите, есть звук потрескивания дровишек, интенсивность вот этого огня можно регулировать. Громкость звука тоже можно регулировать. Есть вот такой вот пультик, да, можно дымочек сделать
посильнее. Звук можно сделать послабже, либо вообще выключить. Если заметили, у нас пошло дымить сильнее. Вот. То есть все, пожалуйста, настраивайте на свой вкус. Главное в эти очаги заливать водичку хорошую, фильтрованную, а еще лучше бутилированную, какую-нибудь самую недорогую, 5-литровую, там, либо из кулера. Тогда они работают очень хорошо, не ломаются. В этих очагах какое главное преимущество, да, они очень хорошо увлажняют воздух, особенно в зимний период, когда воздух пересушенный. Ну а в очагах, которые подешевле, очень тоже красивый эффект пламени. Вот. Ну, плюс у них такой, что, конечно, они дешевле и не требуют никакого обслуживания. Ничего заливать не надо, подливать не надо. Включили в розетку и забыли. Подробности смотрите в описании. Вот такой замечательный сегодня у нас камин. Не забудьте подписаться на канал. Для этого есть несколько причин. Во-первых, мой единственный канал, где мы почти ежедневно выкладываем какие-то видео с новинками. Мы сами эти камины делаем, сами снимаем, делаем очень хорошо, как для себя, стараемся. Все снимаем, показываем. Поэтому, если выбираете камин, подписывайтесь, обязательно увидите и свой какой-то камин. А еще главная причина подписаться на канал: всем подписчикам мы даем очень хорошую скидку. На сегодняшний день она составляет 10%. Самое главное, при заказе не забудьте сказать, что вы наш подписчик. Спасибо за просмотр. Всего вам доброго.